О, великий Христов угодниче и преславный целебниче, великомученичи Пантелеимоне, душею на небеси престолу Божию предстояй, и три постасные Его славы наслаждайся, телом же и ликом святым на земли, в божественных храмах почивая, и данную ти свыше благодатью, различные чудеса источая, призри милостивным твоим оком на предстоящие люди, честней твои иконе умильно молящихся и просящих от тебе целебные помощи и заступления, простри ко Господу Богу нашему теплые твои молитвы и спроси душам нашим оставление согрешений, себо мы за беззаконие наше не смеющие возвести о часа наша к высоте небесней, ниже вознести глаз молебный к Его в божестве неприступней славе, сердцем сокрушенным и духом смиренным Тебе, ходатая милостивого, ко владыце и молитвенника заны грешные призываем, яко Ты приял еси благодать от Него, недуги отгонять и страсти исцелять, Тебе упопросим, не презри нас недостойных, молящихся Тебе, и Твои о помощи требующих. Буди нам в печалях утешитель, в недузях лютых страждущим врач, на паству им скорый покровитель, очистем недугующим прозрения датель, сущим и младенцем скорби готовивший предстатель и исцелитель, исходатайствуй всем вся, я же ко спасению полезная, яко да твоими ко Господу Богу молитвами, получивши благодать и милость, прославим всех благих, источника и дароподателя Бога, единого в Троице святей славимого, Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно и во веки веков.